В эфире программа «Итоги дня». С вами Марфирина Алексеева. Добрый вечер. Озвучу основные темы уходящего дня. Глава Якутии посетил Новгородский инновационный центр о возможности партнерства Якутии и Новгородской области. Просьбы жителей села Табага были услышаны. В сентябре свои двери распахнет новый филиал детской школы искусств. Массовый сбор урожая начнут с 5 сентября. Начались первые уборочные работы. В Якутске начался туристический слет для молодежи. Акселератор. Расскажем о программе. Стартовал чемпионат республики по русским шашкам. Расскажем подробнее. Проект «Бастионы памяти» продолжает обретать новые грани. В Новгородской области был обновлен мемориал воинам-якутянам. Теперь рядом со стелой появились памятные плиты с именами бойцов, которые погибли на территории Новгородской области. В торжественной церемонии открытия принял участие глава Якутии Айсен Николаев. Он возложил цветы к новому мемориалу, где увековечены 1589 фамилий. Мы 21 июня установили памятный знак о якутских воинах, сражающихся под Сталинградом на Мамаевом кургане. И символично, что второй вот такой знак мемориальный, такие вот плиты с фамилиями наших якутян, мы устанавливаем здесь, на новгородской земле. Для нас, для всех вот якутян очень памятная эта земля. Конечно, в первую очередь памятное сражение 23 февраля 1943 года на Ильмене, когда свыше 600 наших якутян погибло в тот день. Трагический день для республики. Также глава Якутии посетил Новгородский инновационный научно-технический центр «Интеллектуальная электроника Валдай». Это площадка для совместной работы студентов, молодых ученых и представителей бизнеса. Здесь располагаются дизайн-центр микроэлектроники, научные лаборатории по разработке биомедицинских технологий и изделий. В ходе встречи был обсужден вопрос возможности партнерства Якутии и Новгородской области в сфере полупроводникового материаловедения и подготовки специалистов в области микро- и наноэлектроники. Несмотря на то, что мы работаем последовательно с 2018 года, университет участвует во всех программах поддержки электроники, и мы сформировали уже полноценный перечень нового современного оборудования. Это и эпитаксия, это и безмасковый фотолитограф, это лабораторное оборудование. И на сегодняшний день мы строим новый центр полупроводникового материаловедения, куда это оборудование вскоре переедет, и там будет полноценный технологический процесс производства СВЧ-электроники. А в Ленске жители района отметили День флага России. Под поднятым российским триколором собрались представители органов власти и также жители города. Праздничную атмосферу создавали выступления творческих коллективов района и мастер-классы от сотрудников краеведческого музея. С поздравительной речью обратился заместитель главы Ленского района. В этот торжественный день с особой гордостью и благодарностью мы обращаемся к нашим отважным воинам, которые с честью и мужеством исполняют свой воинский долг в зоне проведения специальной военной операции, защищая суверенитет и безопасность нашей Родины. Мы должны помнить и чтить память о тех ребятах, о тех воинах, которые отдали свою жизнь во благо мирного неба над головой. С осени в России начнут действовать обновления в правилах дорожного движения. Изменения коснутся медицинских противопоказаний к управлению, контроля проезда через границу и многого другого. Обо всем расскажет Анастасия Пуляева. С 1 сентября в России вступает в силу ряд обновлений в правилах дорожного движения. В их числе изменение перечня медицинских противопоказаний к управлению транспортными средствами. Список приведен в соответствии с переизданием международной классификации болезней. В него включены общие расстройства психологического развития, например, аутизм, синдром Ретта и синдром Аспенгера. Прежний список включал 4 основные категории. Из последнего пункта исключили ахроматопсию. Вместо нее ввели более расширенное понятие – аномалии цветового зрения.
Изменения коснутся и правил контроля грузовиков и автобусов. В ряде случаев будут вводиться ограничения на резервирование даты и времени проезда грузового транспорта через границу. Например, если машину оставили более чем на 3 часа с момента прохождения контроля прибытия, то возможность подачи заблокируют на 30 дней с даты оставления грузовика. Это касается проезда через тот же пункт пропуска. На период с 1 сентября 2025 по 1 сентября 2030 ведут мораторий на весовой и габаритный контроль автобусов, включенных в реестр лицензий Ространснадзора для перевозки пассажиров и других лиц. Помимо этого, вводятся изменения и в порядок медицинского освидетельствования водителей на состояние опьянения. Интервал между двумя продувками будет составлять до 15-25 минут. Установлен и срок сдачи биоматериала на анализ – не более 30 минут после выдачи направления. Добавлены новые ограничительные меры за непропуск автомобилей со спецсигналами, но без цветографики на борту. Штраф за нарушение составит до 10 тысяч рублей. Также предусмотрено лишение прав на срок до года. До конца года у автомобилей госавтоинспекции появятся новые камеры, которые сканируют госномера и синхронизируются с базой данных. В числе способностей выделим поиск автомобилей, находящихся в розыске, и проверку собственников на лишение права управления транспортными средствами. Просьбы жителей села Табага были услышаны. Уже в сентябре свои двери распахнет новый филиал детской школы искусств. Решение о ее создании было принято в прошлом году по желанию местных жителей. Подробнее расскажет Саргалана Неустроева. Новая детская школа искусств села Тулагина откроется в бывшем здании детского сада. Построено оно было еще в 60-х годах прошлого столетия, но при всем этом состояние объекта, на удивление, хорошее. При этом основные ремонтные работы были проделаны внутри. Внешней отделкой специалисты займутся уже в следующем сезоне. В течение будущих лет и будущего учебного процесса мы, конечно, будем налаживать и саму систему, и визуализацию. Конечно, интересно, подберем и дизайн к классам, ну и системную работу тоже будем проводить в будущем. Но самое главное, школа открылась. То, насколько необходима она была, показывает и интерес учащихся. В этом году всего на 150 мест ДШИ приняла больше 200 заявок. Обучать детей будут по музыкальному, хореографическому и художественному направлениям. У нас будет 14 преподавателей. Преподаватели с города, поэтому есть среди них и молодые кадры, и уже с опытом преподавателей. Внутреннее убранство школы оформлено без изысков, насколько хватило финансирования. И тем не менее потенциал у здания большой. В скором времени здесь появится лифт для маломобильных учеников, есть возможность создания парковки для зрителей будущих выступлений. И, конечно, безопасность учеников в приоритете. Тут есть 3 системы. Это получается у нас по антитеррористической защищенности, которая у нас, соответственно, и имеет 2 записи. То есть первое, это получается у нас покинуть помещение, второе забаррикадироваться, то есть в зависимости от опасности. Также у нас получается полностью объект защищен противопожарными мерами. Реагирование очень оперативное Росгвардии, то есть я так предполагаю, буквально в течение 3 минут. Работать школа начнет уже с 8 сентября. До этого времени администрация позаботится о наведении порядка на территории и внутри школы. У учеников же впереди самый волнительный этап – вступительные экзамены. Информация о них появится на сайте детской школы искусств. Саргалана Неустроева, Станислав Потапов, Тулагина. В Якутии начались первые уборочные работы, пока в пилотном режиме массовый сбор урожая начнется с 5 сентября. Тем не менее, на полях уже собраны первые десятки тонн свежих овощей. Подробности далее. На полях сельскохозяйственного кооператива «Олимп» Тулагина-Кильдямского наслега первые результаты нового сезона. Несмотря на то, что массовый сбор начнется позже, только 5 сентября, сельскохозяйственные кооперативы республики уже потихоньку приступили к уборке. У нас земля, конечно, сильно засоленная. Бригады это хорошо знают, мы с ними тесно работаем. Вот. И
делаем внекорневые подкормки, нехватки кальция, кальциевой селитры по срокам. Поэтому сейчас у нас сухой гнили. Вот видите, на полях практически не наблюдается. Всего на полях кооператива трудятся почти 40 работников. По последним данным, уже собрано более 40 тонн капусты, почти 30 тонн моркови, 20 тонн свеклы и почти 10 тонн картофеля. Помимо этого, на территории кооператива выращивают помидоры, арбуз на полгектара и кукурузу. По сравнению с теми годами, с прошлыми годами, у нас продажа капусты намного меньше. Если в это время, в прошлом году, прошлогодние данные говорят о том, что мы более 60 тонн в это время продавали ранней капусты. Сейчас мы еще 50 тонн не продали. У нас еще есть, но год трудный, но мы стараемся. Собранный урожай направляется на местные рынки, а также в торгово-логистические центры северных районов. Как отметили агрономы, в связи с холодной погодой в этом году урожая меньше. Не убавляют проблем и грызуны, которые регулярно захаживают в гости, а также ограничивает сборы объемов овощей отсутствие хранилищ. Ну, город Якутск нам навстречу пошло до 1932 года. Мы включены в план строительства хранилища. Но они нам дают 300 тонн хранилища, а я, как старый агроном, хочу, чтобы у нас хранилище было побольше. Потому что мы хотим сохранить и там капусту, хотим сохранить и морковь, свеклу. Они очень хорошо хранятся при определенных условиях. Якутяне все чаще выбирают овощи местного производства за свежесть, вкус и доступность. Аграрии тем временем продолжают подготовку к пику сезона. До массового выхода в поля остается чуть больше недели. Дайна Федорова, Нижгун Старостин, Тулагина. Во Дворце детства стартовал набор в кружки на новый учебный год. Запись на все ведется через портал госуслуг. Детям предлагают занятия по разным направлениям – техническом, творческом, танцевальном, спортивном и языковом. Также возобновляется детская обсерватория. Там ребята будут заниматься астрономией. Начало записи на кружки у нас в конце августа, это значит точная дата 27 августа. Мы приглашаем всех наших родителей, детей записаться на наши кружки и студии. В этом году запись будет осуществляться электронно, через портал госуслуг и навигатор. Возможно, конечно, технические сбои, поэтому родителям просим набраться терпения и ожидать сообщения о том, что работа портала восстановлена. В Якутске стартовал туристический слет для молодежи «Акселератор». Участников ждет насыщенная программа. Это лекции, мастер-классы и спортивные мероприятия. Обо всех подробностях расскажет Анастасия Пуляева. Военно-прикладные виды спорта, игры на сплочение, эстафеты и лекции. Все это ожидает участников туристического слета «Акселератор», который пройдет в течение ближайших 3 дней в окрестностях Якутска. У нас очень насыщенная программа. Ребята пройдут тропу испытаний, также поиграют в страйкбол. И у нас такие вечера дружбы есть. Также у нас разные соревновательные, и не только спортивные, да, у нас также еще будут мастер-классы, и у нас как раз изготовили стену Коркина, и по лекциям у нас, например, оказание первой помощи, и по краеведению, экскурсоведению также будут. Такого рода мероприятия на свежем воздухе и такого рода тоже тимбилдинг, он очень полезен и ценен. И я думаю, что они получат неоценимый опыт, это во-первых, и подружатся, пообщаются. И главное, то, что будут свои знания передать дальше своим ребятам. Целью акселератора является не только сплочение и обучение участников новым навыкам, но и совершенствование методов работы с молодежью в сфере патриотического воспитания, включая связь поколений. То, что мы предоставляем, это отвечает всем, так скажем, требованиям современной молодежи. И сейчас, на данный момент, у нас инструктора – это ветераны СВО с большим опытом, ребята, да, тоже хотят работать, тоже хотят себя показать. И я думаю, что это идеальная платформа для будущего трудоустройства ветеранов СВО даже с инвалидностью. Для молодежи участие в акселераторе – это новый опыт. Отмечается хороший настрой и желание открыть для себя что-то новое, например, игру в страйкбол. От этого мероприятия я хочу получить новые знакомства, хорошие впечатления, и чтобы лето запомнилось хоть как-то. У вас будет очень насыщенная программа. Расскажите, пожалуйста, что вы ждете больше всего? Может быть, это какие-то спортивные мероприятия, может быть, это лекции? Вот сейчас будет страйкбол. Я никогда в страйкбол не участвовал, потому что с северного района.
и вот для меня это новый опыт. Я увидел то, что есть стрейкбол, сразу такой: о, надо сходить, потому что я заядлый стрейкболист. Помимо стрейкбола, альпинизм жду, тропу испытаний, также, пока все очень хорошо идет, и надеюсь, так и будет. Турслет организован в рамках национального проекта «Молодежь и дети». Акселератор станет для ребят площадкой для сплочения, получения нового опыта и новых знакомств. Анастасия Пуляева, Владимир Павлов, Якутск. Машинист компрессорной установки, преподаватель и киноактер. Все эти профессии освоил сотрудник «Алмаза Фанабара» Александр Чичахов. О том, как сельский житель стал главной звездой компании, узнаем далее. Есть пульс. Боже святый. Степан. Ибо малайс. Ты Степан. Я как у нас берем. Вот Александр Чичахов в роли Степана Бересекова в фильме «Не хороните меня без Ивана», а вот уже в другой ипостаси – машиниста компрессорной установки на прииске молода компании «Алмазы Анабара». Есть еще и третий – преподаватель труда и черчения в родном селе Ойхан Галасского улуса. Про жизнь обычного сельского учителя можно снять собственный фильм. Она заиграла новыми красками после встречи с якутским режиссером Любовью Борисовой в сельском клубе. Где-то лет 8 назад в интернете про художника Ивана Попова и про его первая якутская фотомодель Степан Бересеков. В посте было написано Барусоков. И то, что он периодически впадал в летаргический сон. Недели через 2 мы поехали на показ в село Ой к Прокопию Романовичу. И после фильма там фотографирование было, люди подходили, и вот самый последний человек остался. Самым последним на фотографировании оказался Александр Чичахов. Режиссер при виде мужчины впала в ступор. Перед ней стоял Степан Бересеков. В голове сразу родился сценарий будущего фильма. В 1922 году мне предлагали роль главного героя Степана Бересекова в фильме «Не хороните меня без Ивана». И я дал согласие, и меня там снимали. И в этом году я здесь не работал, да? Там снялся в кино. Кино тоже новье было все. И вот ознакомился в фильме, как снимают фильм, да? Интересно было. В «Алмазах Анабара» мужчина работает вахтовым методом уже 8-й год. Зимой преподает в родном селе, а с началом каникул трудится на прииске молода. Начинал сепараторщиком, а сейчас машинист компрессорной установки на сортировочном комплексе. Для коллег Александр стал примером. Так ряды актеров пополнил водитель БелАЗа Федор Унаров. Он снялся в якутском сериале в роли главы, а прошлым летом освоил профессию киноактера и мастер горнопроходческого отряда Павел Сидоров. Почему бы и нет, сказал. И увидел объявление о кастинге, заполнил, отправил. И в тот момент я был на вахте, работал мастером, вышел и прошел кастинг. Мне предложили в эпизодической роли в сериале «Хирурги», а потом дальше больше. И прошлым годом снялся в сериале «Аламайтас». Фильм «Не хороните меня без Ивана» получил главный приз открытого кинофестиваля авторского кино «Зимний» и награды Национальной кинематографической премии. Кто знает, может, когда-нибудь сотрудники «Алмазов Анабара» снимут собственный художественный фильм о своем предприятии, в котором сыграют главные роли. Мария Флоренция, Роман Ларин, медиакомпания «Алмазный край». Стартовал чемпионат республики по русским шашкам. В этом году заявилось 45 человек. В их числе 8 гроссмейстеров, 8 мастеров спорта. По итогам чемпионата сформируется сборная команда, которая примет участие в конце сентября в чемпионате России в городе Сочи. На сегодняшний день в республике подготовлено 18 гроссмейстеров и более сотни мастеров спорта.
Хочется отметить, что шашки у нас в республике – это, можно уже сказать, такой национальный вид спорта. На сегодняшний день Республика Саха-Якутия занимает лидерские позиции в стране. У нас 21 гроссмейстер по шашкам, второе место Санкт-Петербург, у них 12. И вообще шашки у нас в республике занимают 6-ю строчку по самым массовым и популярным видам спорта. На сегодняшний день шашками занимаются более 10 тысяч человек. Таким увидели уходящий день наши корреспонденты. Я с вами прощаюсь. До встречи в эфире.